Способом будем на малька сегодня, на живца ловить. На живца. На живца. Произошла поклевка, но такой же вершишка, выход судака и бах-бах, наловим судаков. Поклевочка произошла. Второй раз ему повезло. Первый раз съесть его хотели. Ничего себе, вот это орел. Ой, слетел. Это уже, да, более-менее такой жирненький бершонок. Ух ты! Прям на ваших глазах поклевка. Эх ты, куда, стой. Вот это наконец-то хорошая рыба клюнула. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух ты, да это щука! Это щука! Ха-ха-ха-ха! Друзья, всем привет! С вами я, Юрий Хохлов. И сегодня я нахожусь в Астраханской области, в Храбалинском районе на базе Гремучей. И сегодня нам егерь Александр расскажет и покажет особенности рыбалки в Астраханской области. Александр, куда мы сегодня отправимся и какую рыбу мы будем ловить? Сегодня отправимся на реку Ахтуба. Объект ловли будет судак, берж. Это основная рыба. И также в прилове бывает окунь, щука. Ага, ну отлично. Все, тогда поехали. Поехали. Александр, вот это место, оно чем примечательно? Почему мы приехали именно сюда? Потому что мы проезжали, как бы много рыбаков стояло в других местах, а здесь практически никого нет. Вот буквально несколько лодок. По опыту прошедших лет, ну так сложилось, что вот здесь вот поклевывает обычно. Ну здесь и коряшки попадаются, конечно, зацеп, отрывать приходится, но здесь как-то судак держится, обычный крупный бывает попадается, так что будем пробовать сейчас. Какую мне приманку выбрать? У меня потому что целая сумка, я набрал с собой очень много различных приманок. Что лучше ставить? Каким способом ловить? Способом будем на малька сегодня, на живца ловить, поэтому приманки пока мы отложим в сторону. На живца? На живца. А это каким таким способом на живца? Это что за оснастка должна быть? Джиголовка обычная, Ага. либо отводной поводочек. И так попробуем, потому что бывает на отводной лучше клюет, бывает на отвес, на джиголовку. Ты на какой будешь пробовать? На Я джиг? буду на джиголовку, Я тогда отводной. на отводной. На отводной поводок мы как, одинарный какой-то крючочек нужно устанавливать? Либо там два Одинарный крючок, ну, обычный судачий мы его называем крючок, либо овсетничек можно. Здесь не принципиально. Так, я понимаю, это малек именно вот такого размера, как в ведре, Ну, на самом деле разные. Можно и на мелкого ловить, и покрупнее. Да. Такая рыбка. Всякие там и окуньки. Ага. Вот, по-разному. Бывает на мелкого клюнет крупный, бывает на крупного мелкий. Крючок использую номер 10. С зазубринками вот здесь, вот, чтобы малек на нем лучше держался. Джиголовка. Попробуем легенькую 12 грамм. Если не будет получаться, значит придется тяжелее ставить. Ну, вообще, конечно, и все знают рыболовы, что чем меньше джиголовка, тем клевать будет лучше. Ну, конечно. Ну, вот мы и попробуем. Так, отводной обычно какой длины используют? Ну, где-то около метра. Бывает, я видел, и 2 делают, но мне кажется, это уже Слишком. да. Ну, основное это как раз ловля на малька. Нам надо вот это. Принцип зимней рыбалки. Вот зимой точно так же судака ловят, только в лунку уже. Угу. Вот, удочка тоже, вот эта бортовая, коротенькая. Удобнее. Хотя можно и на длинную. Длинный вываживают лучше. Короткой стучать легче. Вот. То есть, в принципе, для ловли судака подойдет и короткая бортовая удочка. Да, Получается. удобно, конечно, вот маленький мультик, это мультипликатор, потому что меньше вот эту скобу туда-сюда не дергаешь, а кнопочку нажал, она раз. Глубина меняется постоянно, глубже, меньше, но не везде одинаковая глубина. Поэтому приходится регулировать длину лески все. Я насаживаю следующим способом. Вот берем малечка, поворачиваем пузом к джиголовке, через рот продеваем, под жабру. Дальше вот так вот до конца. Разворачивается и в спину втыкаем уже еще раз. Некоторые прям так цепляют, но мне не нравится. Вот так, мне кажется, лучше. Так, я отводной связал. Нужно пробовать насаживать малька. Сначала через пасть, где жабра он у нас выходит, да? Продеваю. И спину, и на выход, да, нужно? Оп. Будем пробовать на малька. Проводку делать как стандартный, получается, отводной поводок, немножко подергивать. Не обязательно.
Лучше даже этого не делать, потому что будет путаться только сильнее. Просто надо забросить Ага. на полный заброс. И за следом она за нами будет вместе с нами, вместе с водой идти. Ладно, ну сейчас буду экспериментировать тогда, по-всякому пробовать. Я так понимаю, заброс должен быть не очень мощный, а то малек может... Ну, надо следить, да, при забросе за мальком, чтобы он никуда не улетел. После того, как одели малька на джиголовку, опускаем в воду и доводим до дна и стучим по дну. Называется ответственное блеснение. Так же, как зимой многие судака ловят. То же самое, только с лодки. То есть должен быть постоянный контакт с дном, С да? дном, да, обязательно. Постоянно постукивать. То есть в основном судак, берж, да? Ну, окунь. Ну, такого малька любая рыба вообще, да? По идее. Ну, хищник, Слушай. да, любой. Бывает, даже карась иногда хватается. Карась. Да. Ртом прям берет. Ну, это редко. Видать, когда у него настроение такое хищное. Произошла поклевка, но, судя по всему, рыбка не очень крупная. На всякий случай подсак. Подсак. Я думал, он не особо-то и нужен. О, Но такой же Такой вершишка. же, Ну, тем не менее, способ работает. да. Вот такой красавец попадается. Перши. Отпускаем же, конечно, такого, правильно? Пускай, конечно. Живет. Опа. Ну что, осталось теперь нам поймать судака, а не берша. Все-таки. Ну, Не, можно и берша, но крупно. как говорится, берж у нас в прилове, да? И рыбалка может быть по нарастающей. Нет, судак, у него свой какой-то вот промежуток времени. Выход. Выход, да, выходами клюет. А берш, у него свое время. То есть, к примеру, сейчас могут клевать бершки, потом выход судака и бах-бах. Да, и да, да. наловим судаков. Лучше целый день потерять, потом за 5 минут наловить. Сейчас забросим на отводной еще одну удочку, спиннинг, и будем на него тоже ловить. Оно у нас уже будет в спокойном состоянии. В Просто спокойном стоять и состоянии, ждать, да. пока... Будет стоять, мы будем поклевка. на него поглядывать, а сами будем ловить в отвес. Ну, в отвес, на джиг, на все возможные способы. Есть? Есть. Опа. Поклевочка, да? Поклевочка, да. Ага. Мне кажется, кто-то забагрился, что-то у меня такое впечатление. Кругами водит, наверное, берж. Ага, да. Да. Не берж, судачок. Судачок. Но, тем не менее, он, собственно, преследовал. Придавливал, да. Да, преследовал, поэтому... Судачок такой, конечно, непроходной. Второй раз ему повезло. Первый раз съесть его хотели. И сейчас хотели съесть, если бы он был больше. Надо было чай налить еще. Да. Александр, а вот по сезонности рыбалки в этой акватории как вообще дела обстоят? Там же бывает весной одна рыба, летом другая. Ну, в основном большинство все, конечно, на хищника приезжают. Обычно так с 1 апреля по конец октября. О, есть! Поклевочка произошла. Вот это правильный разговор, значит. Да. Подсак Так, ну, нужен? Ну, На всякий я случай. даже не знаю. Ну, как говорится, для постраховки. Ну да, мы пока еще. Ну, а так рыба вроде не особо крупная, но подсела прям. Но все равно приятно. ударчиком. Да. Наконец-то. То есть в основном ловля на хищника происходит, да, на базу, кто приезжает из гостей. Ну да, ну разные. Есть сазанятники, карпятники. Так. Вот он, бершик. Ага. Да я его так, наверное, достану. Ну, собственно, егерь базы Гремучий абсолютно точно знает, как в это время года поймать рыбу. Вот уже 4-я у нас, по-моему, в лодке оказалась, да? Не трофейный, но, тем не менее, темп хороший, рыба клюет постоянно. Ну и, конечно же, мы этого малыша сейчас будем отпускать. Опа! Ну а главное все-таки это место манит, наверное, хорошей рыбалкой. Естественно, да. Да, рыболовный опыт, он такой. В процессе ловли передается от одного рыбака к другому. Кто-то узнал от егеря что-то интересное, кто-то приехал, привез свои рыболовные фишки. И все это можно здесь
применять и пробовать на практике. Александр, а вообще у гостей базы как часто пользуются популярностью ловли вот на такого малька? И как вообще этот малек ловится? Рыбка же очень мелкая. Ну, малек ловится подъемником. Ничего не более 1 сантиметра должна быть, чтобы не крупную рыбу уже им ловить, а именно малька, живца. Вот. Кидается туда крошки какие-нибудь или там приманка, хлебушек, да. Вот. И поднимается где-то в затонах, тихих вот заводях, где-то возле берега, может. Пользуются, ну да, кто, вот особенно егеря из местного населения, это же все еще с прошлого века такой способ, да? Изобретен. То есть это проверенный, надежный такой Искусственных способ. Приманок не было еще таких. Ага. Ловили на малька, конечно. Из берега на закидные, так с лодки на бортовую удочку. О, поклевочка. То там, Рыба. судя по сопротивлению. Бершик. И еще вдобавок вон И опять за бороду, да? за бороду. Ничего себе. Вон белохвостик. Вот это орел Поймал. какой-то. А сейчас ворона у него отнимать начнет. Он поймал рыбу, а Да. ворона летит, хочет рыбу у него, да, отнять? Конечно. Пока крупной рыбы нет, да? Зато Никак, да, мелочь. мелочь бесперебойно клюет. О, поклевка. Бершик, наверное, или кто такой? О, Судачок ой, ушел. слетел. Незаконный. Покрупнее, кстати, был, чем Да. в прошлый раз. А клевал совсем слабенько. Переместимся на другую точку немного. Вот. Там окончание ямы. И после нее будет такой выход из ямы. Попробуем там судака найти. Сейчас мы находимся в Харбалинском районе на реке Ахтуба, вблизи базы Гремучей. И мы с егерем базы Александром поменяли точку. Александр, расскажи, пожалуйста, зачем мы пришли именно в это место, а не в какое-либо другое? Место хорошее, перспективное. Здесь вот до этого идет яма. И здесь выход из ямы. Обычно здесь как-то берж, судак, держится рыба. Ну ищем. Там не очень хорошо клевало. Здесь будем надеяться сейчас, что будет клевать лучше. То есть, по идее, здесь мы выбрали это место только из-за того, что здесь привязка к рельефу дна. Рельеф, ну какой, где бывают ямы до 30 метров. Есть где мелко, заструги, вот мы их называем. Это такие, значит, как грядки по дну идут. Мелко, глубоко. Вот складки местности такие, там бывает хищник тоже. Наконец-то у нас сработала ленивая удочка, так ее можно назвать. Находилась она в воде, нет-нет, меняли малька на ней, и вот рыба оказалась на крючке. Сопротивляет берж, вон он. Бершик соблазнился мальком. Ну, вот такой хотя бы. Это уже, да, более-менее такой жирненький бершон. Хоть его съесть хоть можно. Все рыбы погрызные. Что здесь за монстры водятся, когда мы их поймаем? Весь хвост ему ошкурили. Пускаем. Получается, у нас сегодня абсолютно все способы сработали. И ответственная ловля на малька, и ленивая удочка, так ее можно назвать. И, соответственно, отводной с мальком. В принципе, все виды вот этой ловли на малька, они оказались эффективными. Остается что-нибудь поймать Крупная. покрупнее, да. Пускай судачок, щучка, ну хотя бы килограмма на 1,5. Было бы уже хорошо и приятно. Но вот рыбалка день на день не приходится. Ух ты! Прям на ваших глазах поклевка. Вот я, к примеру, приехал неподготовленный, у меня нет с собой ни одной бортовой удочки, а теперь, как показывает практика, она мне нужна. А это неплохой судачишка. Клюнул снова на малька. Кстати, обратите внимание, вот явное повреждение. Свежий, да, кто-то хотел его скушать. Ну, я так понимаю, ему повезло в свою жизнь очень хорошо, поэтому мы ему второй раз дарим жизнь. Первый раз он, видимо, сам от крупной рыбы убежал. Решил попробовать поставить потяжелее джиголовку 28 грамм. До этого в начале
поставил 12, хотя она и простукивает, и все, ветер сегодня нам позволяет это делать. Но тем не менее, для того, чтобы сильнее стук был, решил поставить 28. Сейчас попробуем, что из этого выйдет. Клюет. Очередная рыба на крючке. Да, на джиголовку. Ну так, не это. По крайней мере, тянет. Нормально. Судачок хорошенький. Ух ты. Ой-ой-ой. Эх ты, куда, стой. Блин. Зараза. Одному неудобно. Оп, вот он. Есть. Судачок, ну такой уже, которого дозволено забирать. Уже съедобного размера. Да. Наконец-то попался сегодня на малька, да? Да. Отлично. Судак пойман на малька в отвес на джиголовку. То есть способ с переутяжелением оказался эффективным. Вот это наконец-то хорошая рыба клюнула. Ой-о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 й. О, вот это сопротивление. Здесь уже 100% нужен будет подсак. Ой-ой-ой-ой. Так, ну сопротивляется. Ага. Так, наконец-то нас посетила. Ух ты, да это щука! Это щука! Ха-ха-ха-ха! Ну что, полторашка, наверное, точно есть, да? Ну, собственно, на этой прекрасной щучке, которую мы сейчас отпустим, и будем подводить наши рыболовные итоги. Сейчас я вам еще раз подробно покажу те секретные астраханские снасти, которые мы сегодня использовали, и будем завершать нашу сегодняшнюю рыбалку. Собственно, друзья, можно подвести итоги нашей сегодняшней рыбалки. Огромное спасибо за это Александру. Он сегодня ловил на бортовую удочку, на джиг-головку с подсадкой малька. Очень эффективный способ оказался. Поймали несколько бершей, попался неплохой судачок. Ну и также, как у меня, например, не было удочки такой бортовой, я сегодня ловил на отводной поводок и также с подсадкой малька. Способ оказался тоже безумно эффективный. Все за счет этого самого малька, а не каких-то силиконовых приманок. То есть у нас натуральная рыбалка, которая уже проверена не одной сотни лет, получилась сегодня хорошей. Можно и в отвес, и на такую, не обязательно бортовую удочку тоже будет получаться. коротенький, Ну, не так, да. Удобно все-таки было. Ну а на этом, друзья, мы будем с вами прощаться. Я сегодня находился в Харабалинском районе. С вами был я, Юрий Хохлов. Скоро увидимся. Пока!